Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитв ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесный, Утешителю души истины, и же везде сый, и вся исполняя, сокровища благих и жизнеподателю, приди и вселися вны, и очистины от всякие скверны, спаси и блажи души наша. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши, Владыко, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наши имени Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь. И остави нам долги наши, як уже и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Помилуй нас, Господи, помилуй нас. Всякого бо ответа недоумеющий сию ти молитву, яко владыцы грешней приносим, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Господи, помилуй нас, на тя бо уповаху. Не прогневайся на низело, ниже помяни беззаконий наших. Но призри и ныне, яко благоутробен и избавенный от враг наших. Ты бо еси Бог наш, и мы люди Твои, все дела руку Твоею и имя Твое призываем. И ныне Сны во веки веков. Аминь. Милосердие двери отверзи нам. Благословенная Богородица, надеющаяся на Тебя, да не погибнем, но да избавимся Тобою от бед. Ты бы еси спасение рода христианского. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Боже вечный и Царю всякого создания, сподобивай меня даже в часе и до спети, прости мне грехи. Я же сотвори в сей день делом, словом и помышлением, и очисти, Господи, смиренную мою душу от всякие скверны плоти и духа, и дашь мне, Господи, в ночи сей сон приди в мире, да восстав от смиренного ми ложа, благо угожду пресвятому имени Твоему во все дни живота моего, и поперу борющие мя враги плотские и бесплотные, и избави мя, Господи, от помышлений суетных, оскверняющих мя и похоти лукавых, яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святого Духа, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Вседержителю Слова Отче, сам совершенцы Иисусе Христе, многого ради милосердия Твоего, никогда же отлучайся меня, раба Твоего, но всегда во мне почивай. Иисусе, добрый пастырь Твоих овец, не предашь мне крамоле змеине, и желанию сатанину не остави меня, яко семя тлива мне есть. Ты, уба Господи Божий поклоняемый, Царю святый, Иисусе Христе спящим и сохрани немерцающим светом, Духом Твоим святым, им же осветил еси Твоя ученики. Дашь, Господи, и мне, недостойному рабу Твоему, спасение Твое на ложе моем. Просвети ум мой светом разума святаго Евангелия Твоего, душу любовью креста Твоего, сердце чистотою словесе Твоего, тело мое Твоею страстью бесстрастную, мысль мою Твоим смирением сохрани, и воздвигни меня во время подобно на Твое славословие, яко препрославлен еси, с обезначальным Твоим Отцем и с Пресвятым Духом во веки. Аминь. Господи, Царю Небесный, Утешителю души истины, умилосердись и помилуй мне грешного раба Твоего, и отпусти мне недостойному, и прости вся еликоти согреших днесь, яко человек, паче же, и не яко человек, но я горе и скота, вольные мои грехи и невольные, ведомые и неведомые, я же от юности и от науки злы, и я же суть от нагольства и уныния, аще именем Твоим клягся, или похулих ев помышление мое, или кого укурих, или о клеветах кого гнева моим, или о печалях, или о чем прогневахся, или солгах, или безгодно спах, или нищ прииди ко мне и презрех его, или брата моего о печалях, или свадях, или кого осудих, или разверичахся, или разгордехся, или разгневахся, или стоящими на молитве ум мой, о лукавстве мира сего подвижися, или развращение по мыслях, или объедохся, или опихся, или без ума смеяхся, или лукавой помыслях, или доброту чуждую видев, и тою уязвленных сердцем, или неподобные глаголах, или греху брата моего посмеяхся, моя же суть бесчисленное согрешение, или о молитве не родих, или иначе то содеях лукавой не помню, табо вся и больше сих содеях, помилуй мя творче мой владыку, унылого и недостойного раба твоего, и остави ми, и отпусти, и прости мя, яко благо человека любец, да с миром лягу усну и почию, блудный, грешный и окаянный аз, и поклонюся, и воспою, и прославлю пречестное имя Твое со Отцем и Единородным Его Сыном, ныне и присно и во веки. Аминь. Что Тебе принесу или что Тебе воздам, великодравитый, бессмертный Царю, щедрый и человеколюбче Господи, яко ленящийся мини на Твое угождение, и ничтоже благо сотворше привел еси наконец мимошедших дней сего, обращение и спасение души моей строя, милостив мне будь грешному и обнаженному всякого дела блага, восстави падшу мою душу, осквернившуюся в безмерных согрешениях, и отыми от меня весь помысл лукавый,
славы, видимого сего жития, простиму я согрешение, едини безгрешни, я же те согреши, всей день, ведением и неведением, словом и делом и помышлением, и всеми моими чувствами, ты сам покрывая, сохрани меня от всякого сопротивного обстояния божественной твоей властью и неизреченным человеколюбием и силою, очисти, Боже, очисти множество грехов моих, благоволи, Господи, избави тебя от сети лукавого и спаси страстную мою душу, и осени меня светом лица Твоего, егда приедешь во славе и неосужденно ныне сном уснуть и сотвори, и без мечтания и не смущен помысл раба Твоего соблюди, и всю сатанину, детель от жени от меня, и просвети мне разумные очи сердечные, да не усну в смерть, и после мне ангела мирно хранителя и наставника души и телу моему, да избавит меня от враг моих, да восстав содра моего, принесу Ти благодарственные мольбы, ей, Господи, услыши меня грешного, и убогого раба Твоего, изволением и совестью, даруй мне восставшу словесем Твоим поучитися, и уныние бесовское далече от меня, отгнано быть и сотвори Твоими ангелы, да благословлю имя Твое святое, и прославлю и славлю пречистую Богородицу Марию, юже дал еси нам грешным заступление, и прими сию молящуюся заны, вембо яку подражает Твое человеколюбие, и молящиеся не предстоят, то я заступлением и честного креста знамением, и всех святых Твоих, ради убогую душу мою соблюди, Иисусе Христе Боже наш, яко свят еси, и препрославлен во веки. Аминь. Господи Боже наш, еже согреших во дни сем словом, делом и помышлением, яко благо человеколюбец простими, мерен сон и безмятежен даруй ми, ангела Твоего хранителя посли, покрывающий и соблюдающий мя от всякого зла, яко Ты еси хранитель душам и телесем нашим, и Тебе славу воссылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присны во веки веков. Аминь. Господи Боже наш, в негоже веровахам и егоже имя паче всякого имени призываем, дашь нам ко сну отходящим, о слабо души и телу, и соблюди нас от всякого мечтания и темные сласти кроме, устави стремления страстей, угаси рожение восстания телесного, дашь нам целомудренне пожить и делы словесы, да добродетельное жительство восприемлюще, обетованных не отпадем благих Твоих, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи, не лиши меня небесных Твоих благ, Господи, избави меня вечных мук, Господи, умом ли или помышлением, словом или делом согреших прости меня, Господи, избави меня всякого неведения и забвения и малодушия и окамененного нечувствия, Господи, избави меня от всякого искушения, Господи, просвети мое сердце, еже помрачи лукавое похотение, Господи, аз, яко человек согреших, Ты же, яко Бог щедрый помилуй меня, видя немощь души моя, Господи, посли благодать Твою в помощь мне, да прославлю имя Твое святое, Господи Иисусе Христе, напиши мя раба Твоего в книзе животней, и даруй мне конец благий, Господи Боже мой, аще и ничтоже благо сотворих пред Тобою, но дашь мне по благодати Твоей положите начало благое, Господи, окропи в сердце моем росу благодати Твоя, Господи небесей и земли, помяни мя грешного раба Твоего, студного и нечистого во царствии Твоем, аминь. Господи, в покаянии прими мя, Господи, не остави меня, Господи, не види меня в напасть, Господи, дашь мне мысль благу, Господи, дашь мне слезы и память смертную и умиление, Господи, дашь мне помысл исповедания грехов моих, Господи, дашь мне смирение, целомудрие и послушание, Господи, дашь мне терпение, великодушие и кротость, Господи, всели в мя корень благих, страх Твой в сердце мое, Господи, сподоби мя любите Тя от всея души моя и помышления, и творите во всем волю Твою, Господи, покрый мя от человек некоторых и бесов, и страстей, и от всякие и ныне подобные вещи, Господи, веси, яко творишь, и яко же Ты волиши, да будет воля Твоя и во мне грешнем, яко благословен еси во веки. Аминь. Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, ради честнейшей Матери Твоя и бесплотных Твоих ангел, пророка же и предтечи и крестителя Твоего, богоглаголевых же апостол, светлых и допропобедных мученик, преподобных и богоносных отец и всех святых, молитвами избавями настоящего обстояния бесовского, ей, Господи мой, и творче, не хотя и смерти грешного, но яко же обратитеся и живы быть ему, дашь и мне обращение окаянному и недостойному, изми мя от уст пагубного змея, зияющего пожреть имя и свести его ад живо. Ей, Господи мой, утешение мое, иже меня ради окаянного в тленную плоть болкися, исторгни мя от окаянства, и утешение подашь души моей окаянней, всади в сердце мое, творите Твое повеление, и оставите лукавое деяние, и получите блаженство Твое, на Тябо, Господи, уповах, спаси мя, к Тебе причисти Божией Матери, аз окаянный припады молюся, весе царицы, яко беспрестанно согрешаю и прогневляю Сына Твоего и Бога моего, и многожды аще каюся, ложь пред Богом обретаюся и каюся трепеща. Неужели Господь поразит меня, и по часе паки таежде творю, ведущий
всемогущейся я, владычице моя, госпоже Богородице, молю, да помилуйши, да укрепиши, и благая творите, да подасими, весь его, владычице моя, Богородице, яко отнюд имам в ненависти злая моя, дела и всею мыслью люблю закон Бога моего, но не вем, госпоже Пречистая, откуда я же ненавижду, та и люблю, а благая приступаю, не попущай Пречистая воле моей совершатися, не угодно бо есть, но да будет воля Сына Твоего и Бога моего, да мя спасет и вразумит, и подаст благодать Святаго Духа, дабы аз от сели пристал, сквернодейство и прочее пожил бы в повелении Сына Твоего, ему уже подобает всякая слава, честь и держава с обезначальным Его Отцем и Пресвятым и Благим, животворящим Его Духом, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Благаго Царя, благая Мати, Пречистая и Благословенная Богородица Мария, милость Сына Твоего и Бога нашего, излей на страстную мою душу, и Твоими молитвами наставими на деяние благая, да прочее время живота моего, без пороку приду и Тобою рай добрящу, Богородица Дева Единочистая и Благословенная. Ангеле Христов, Хранителе мой святый и Покровителю души и тела моего, всями прости елико согреших во днешний день, и от всякого лукавствия противного ми врага избави мя. Да ни в коем же гресе прогневай Бога моего, но моли за мя грешного и недостойного раба, якуда достойно мя покажешь и благости, и милости все святые Троицы, и Матери Господа моего, и Иисуса Христа, и всех святых. Аминь. Взбранные воеводе победительные, яко избавшися от злых, благодарственные восписуем те раби Твои, Богородицы, но яко имущая державу непобедимую, от всяких нас бед свободи, да зовем Ти, радуйся, невесту, не невестная, преславная преснодева Мати Христа Бога, принеси нашу молитву Сыну Твоему и Богу нашему, да спасет Тобою души наша, все упование мое на Тебя возлагаю, Мати Божия, сохрани меня под кровом Твоим, Богородица Дева, не презри меня грешного, требующая Твоей помощи и Твоего заступления, на Тя бо упова, душа моя, и помилуй меня, упование мое Отец, прибежище мое Сын, покров мой Дух Святый, Троица Святая, слава Тебе, Владыку человека любче, неужели мне отрасль и гроб будет, или еще окаяну мою душу просветишь днем, семи гроб предлежит, всеми смерть предстоит суда Твоего, Господи, боюся, и муки бесконечные, злое же творя не пристаю, Тебе, Господа Бога моего, всегда прогневляю, и пречистую Твою Матерь, и вся небесные силы, и святого ангела-хранителя моего, вем, убо, Господи, яко недостоин есмь человека любя Твоего, но достоин есмь всякого осуждения и муки, но, Господи, или хощу, или не хощу, спаси мя, аще бо праведника спасеши, ничтоже веле, и аще чистого помилуеши, ничтоже дивно, достойни бо суть милости Твоя, но на мне грех. Грешним удиви милость Твою, о сем яви человеколюбие Твое, да не одолеет моя злоба Твоя ни с глагола, ни благости и милосердию, и яко же хочешь, и устрой о мне вещь, просвети очи мои, Христе Боже, да никогда уснул смерть, да никогда речет враг мой, укрепився на него, слава Отцу и Сыну и Святому Духу, заступник души моя буди, Боже, яко посреди хожду сети многих, избави мя от них и спаси мя, блаже, яко человеколюбец, и ныне и пресные во веки веков, аминь, преславную Божию Матерь и святых ангел святейшую немолчного споим сердцем и усты, Богородицу сию исповедающе, якого истину рожчую нам Бога воплощенно и молящуюся непрестанно о душах наших. Да воскреснет Бог и расточатся врази Его, и добежат от лица Его ненавидящие Его, яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут беси от лица любящих Бога и знаменующихся крестным знаменем, и веселье глаголющих, радуйся, причестны, и животворящий кресте Господень, прогоняй бесы и силу на Тебе пропятого Господа нашего Иисуса Христа, во ад сшедшего и поправшего силу дьяволю, и даровавшего нам Тебе крест свой честный, на прогнание всякого супостата, о пречестный и животворящий кресте Господень, помогай мне со святой Госпожей Девой Богородицею и со всеми святыми вовеки. Аминь. Ослаби, остави, прости, Боже, прегрешение наше, вольное и невольное, я же в слове и в деле, я же в ведении и неведении, я же во дни и в ночи, я же во уме и в помышлении, вся нам прости, яко благ и человеколюбец, ненавидящих и обидящих нас прости, Господи, человеколюбче, благотворящим благосотвори, братьям и сродникам нашим даруй, я же ко спасению прошение и жизнь вечную, в немощах суще посети и исцеление даруй, и же на море управи, путешествующим с путешествуй, служи и милующим нас грехов оставление даруй, заповедавших нам недостойным, молитесь о них, помилуй повелице Твоей милости, помяни, Господи, прежде усопших отец и братья наших, и упокой их, и деже пресещает свет лица Твоего, помяни, Господи, братья наших плененных, и избави я от всякого обстояния, помяни, Господи, плодоносящих,
верующих и доброделающих во святых Твоих церквах, и дашь им, яже ко спасению прошение и жизнь вечную, помяни, Господи, и нас, смиренных и грешных и недостойных раб Твоих, и просвети наш ум светом разума Твоего, и настави нас на стезю заповеди Твоих, молитвами Пречистой Владычицы нашей Богородицы и Пресну Девы Марии и всех Твоих святых, яко благословен неси во веки веков. Аминь. Исповедую Тебе, Господу Богу моему и Творцу, во святей Троице, единому славимому и поклоняемому Отцу и Сыну и Святому Духу, вся моя грехи, я же содеях во все дни живота моего, и на всякий час, и в настоящее время, и в пришедшие дни и ночи, делом, словом, помышлением, объедением, пьянством, тайноедением, празднословием, унынием, леностью, прикословием, непослушанием, оклеветанием, осуждением, небрежением, самолюбием, многостяжанием, хищением, неправдоглаголанием, скверноприбычеством, мышелоимством, ревнованием, завистью, гневом, пометозлобием, ненавистью, лихоимством и всеми моими чувствами, зрением, слухом, обонянием, вкусом, осязанием и прочими моими грехи, душевными вкупе и телесными, ими же Тебе, Бога моего, и Творца про гневах, и ближнего моего неправдовах, о сих жалею, вина себе Тебе, Богу моему, представляю, и имею волю каятися, точью, Господи Боже мой, помози ми, со слезами смиренно молютя, пришедшее же согрешение мое милосердием Твоим простими, и разреши от всех сих, я же из глаголах пред Тобой, яко благ и человеколюбец, достойно есть, яко воистину блажите Тебя, Богородицу, пресноблаженную и пренепорочную, и Матерь Бога нашего, честнейшую, херувим и славнейшую, без сравнения Серафим, без истления Богословородшую, сущую Богородицу Тебя величаем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне пресно и во веки веков. Аминь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву ради Пречистой Твоей Матери, преподобных и богоносных Отец наших и всех святых, помилуй нас. Аминь. В руце Твои, Господи, Иисусе Христе, Боже мой, предаю дух мой. Ты же мя благослови, Ты мя помилуй, и живот вечный даруй. Аминь. И же еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.